Тут показывает свое место. Пускают свой лагерь. Потихоньку. Как вам мое рабочее место? Очень забавно, что я работаю в лесу. Это очень красиво тут. По-моему, люди. Вот. Мне кажется, тут еще черника растет. Вот это вот. Спрошу, что это. Потому что мне кажется, что это волчья ягода. Пока есть не буду. Решила развести костер, чтобы греться. Не знаю, получится или нет, но вроде горит. Такое счастье, наполненность, приятная пустота и вот это вот вместе с тем радость от бытия, от единения со всем этим. Не то, что мне было нужно очень уже давным-давно, но нашла время, решилась на это только сейчас. Хотя и мое сознание, подсознание знали, что мне нужно именно это. Нахождение вновь в себя в месте, где умирает эго. И остается только вот это вот простое «я есть». Без ярлыков каких-либо, ты просто есть, и как будто бы часть всего этого. Часть мира, часть вселенной, часть природы, часть Бога. Ты и есть сам Бог, и это помогает объединиться с этим. А еще теплый костер, который нужно постоянно поддерживать. И что-то в этом есть. Какой-то смысл, не знаю. Просто ходить в лес за ветками и поддерживать костер. Костер почему-то важен. Так что буду поддерживать свой костер до самой ночи. Максимально тут утеплилась. У меня тут, получается, снизу коврик, просто плед, еще один плед, спальник, еще плед. Тут у меня теплые носки, термолосины, штаны. На мне тоже типа куртка, флиска и футболка. Надеюсь, не замерзну. Такой вот бардак в палатке. Зато все свое, ребята.
все, машину поднимать потихоньку и выезжать, наверное.